Сімейні реліквії це також витвір мистецтва, звичайна ложечка, медаль або навіть фотографія може стати невичерпним джерелом енергії. Про свої сімейні реліквії нам розповів сьогодні Віталій Шлайфер. Автор книги Час збирати скарби Віталій Шлайфер люб'язно запитав Арціті до себе в будинок. чтобы познакомить нас с теми семейными реликвиями, которые стали особливими и напоминают ему про его рідних табличках близьких. Виталий, в своей книге вы описываете друга вашего отца, которого зовут Петр Филиппович Берестов. И рассказываете, как когда-то вы пробовали на прочность его медаль. Что вас толкнуло к такому поступку? Был фильм, по-моему, «Алые паруса». Герой расплачивался с кабачиком золотой монеты. Тот переспросил, золото это? И попробовал на зуб. Это был ужас, когда я увидел, что на ней остался след моих детских зубов. Мне сразу стало ясно, что по этому отпечатку, по этому зубу Атлічь, що це іменно я здійснювати. Річ може бути не лише матерією. Її цінність вимірюється не ціною матеріалу, не клеймом чи витонченою авторською роботою. Вона стає ще ціннішою для власника, якщо належала близькій людині. З рангу цінностей матеріальних річ переходить в площину духу та історії конкретної сім'ї країни. Давайте тоді поговоримо о реліквіях, сімейних реліквіях. Віжево нам підготовили десь множество інтересних вещей, зв'язаних з. С вашим отцом и вообще с вашими родителями? Это медали, которые были получены ими в мирное время. Боевые реликвии отца и матери, их ордена медали военных лет хранятся в музее и выставлены там в экспозиции Советского Союза среди оружия Второй мировой войны. А расскажите об истории с тем, как ваша мама прятала Тогда существовали нелепые, я бы сказал, преступные законы, когда надо было сдавать государству награды умершего. Даже это оно забирало у семьи. Забирали відразу після похорон героя. Приходили люди в цивільному і питали про нагороди. Мати Віталя, знаючи це, попросила подругу на деякий час забрати нагороди чоловіка до себе. Це щось осязаємо, глядя на що можна батьків. Батько Віталія кадровий офіцер і військовий лікар, який про другу світову війну знав не за чутками, і тепер сім'ї шлайферів. Он э, больше всего гордился орденом Красной Звезды, он в музее находится. В то время орденами не очень разбрасывались, шло отступление, было тяжелое время, их часть небольшая оказалась в окружении. Он, будучи раненым, вывел ее из окружения, но была неразбериха, и его даже долгое время считали пропавшим без вести. Вы подготовили фотографии. Вот это, например, что за фотография? Это единственная из сохранившихся фотографий моего дедушки Шамиуня Рабиханукаева. Мне говорят, что я похож на него все. Но ну, сложно определить, но да, Конечно. А вот эта бабушка Сонечка, я осязаемо помню до сих пор, как она, когда ей удавалось меня поймать, я был очень живой ребенок, Прижимала к себе и говорила на своем гортанно-свистящем языке «Ассель, Ассель». Я не мог понять, что значит это слово. Я спрашивал свою маму, чего она говорит «Ассель», что это значит. Мама, смеясь, говорила «Это мед». И сегодня, когда я прижимаю своих внучек, я тоже повторяю это слово «Ассель» и рассказываю им. Это значит мед. Так меня называла ваша бабушка. Я не знаю, запомнят они это или нет. Но вот как передача времен, я пытаюсь им это передать. Вид бабуси у Виталия лишилась не только теплые спогады, а и деякие речи. Расставаясь с детьми, бабушка моя всем своим детям передавала остатки, своеобразные символические остатки семейного наследства. В то же время это и материальные ценности какие-то. Она говорила, что вдруг вам понадобятся деньги. можете продать это серебро. Старые серебряные ложки с клеймами пробирными Кавказа, откуда бабушка. Я их активно использую. Я себе каждый день то ли той, то ли другой помешиваю чай, хотя пью его без сахара. Но вот Я прямо щощаю контакт з бабушкою і передаю. їй Привіт. Привіт, бабуся. Від бабусі залишились не лише ложечки, а й цукорниця з того ж набору. Клейма на ній теж є. Вона теж серебряна і позолочена була. З цим сімейним раритетом пов'язана кумедна історія. Матуся шлайфера взяла додому хатню робітницю, щоб та дивилася за ще недорослими дітьми. Вона почистила спочатку кирпичом крани. они заблестели, и э, подумала, что если почистить э, это, сахарницу, то та, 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 так же заблестит. Действительно, с гордостью показала она маме. Мама чуть не пришла в ужас, ну э, что сделаешь, что уже не, не вернешь. С тех пор она тускнеет, но мы ее уже больше не чистим. Ну что дают, действительно, семейные реликвии, вот все эти вещи, медали, ложечки? сахарницы вы... это какой-то прямой контакт мостик вот прикасаясь к ложечкам или сахарнице я вживую вижу или как-то мысленно передаю привет связь вот связь времен какая то есть через вещи.